Какие же варианты лечения? Первое – это консервативная терапия, которой занимается сомнолог. Вторая – это хирургия, которой занимается лор-врач. Соответственно, если мы говорим про хирургию, есть много видов операций, так называемых овулопалатопластик с или без удаления миндалин. Первое, что я могу сказать, что лазером эти операции на сегодняшний день однозначно не делаются, так как мягкое небо очень сильно реагирует на лазер и наступает выраженный отек мягкого неба. Поэтому по поводу лазера скажу однозначно нет. Когда мы говорим про храп, просьба первая и обязательно: полноценно комплексно обследоваться, прежде чем приступать к тому или иному виду лечения.